на каком этапе эволюции человек смог бы не просто играть в приставку, но и получать от этого удовольствие и использовать ее именно по прямому назначению? Ну, на самом деле такие эксперименты ставились, и обезьяны играют в приставки. Ну, даже макаки, которые вот даже не человекообразные, а мартышкообразные, им можно зарядить, и какой-нибудь там примитивный тетрис, там что-нибудь такое, они вполне осознают и развлекаются, им нравится, они играют. Ну, там другое дело, им техника нужна такая, удароустойчивая, чтобы они уж как бы долбили по ней, ну, у них силища большая, вот, но в принципе они играют. То есть, начиная как минимум с мартышкообразных, Мгм. вполне себе. Да даже собаки и кошки могут играть. Ну, кошки, они там больше М. охотятся, чем играют, но, в принципе, они, видимо, осознают местами нереальность происходящего.